нам прицепили второй локомотив. Вот. Почему? Так, все, гамак снят. Все в портфеле. Блять, лишь бы он тут остановился, сука. Я не хочу в Хабаровск, блять. Нет, я, конечно, все ожидал, но то, что я могу проехать Уссурийск. Тормози, сука, тормози. По итогу мы едем в Михайловку. Я надеюсь, хоть там мы стопорнемся. Это лишние ебаные 30 км. Пожалуйста, блять, вид нахуй. Охуенный, сука. Насчет станции впереди Спасск Дальний, Лесозаводск, а дальше уже, блять, Хабаровск. Уже 16:40. 4-й час езды. Решил еще раз повесить гамак, короче. Солнце садится. Как вам такие виды, пацаны? Я, честно говоря, не думал, что он затормозит. Я решил сесть на скорости. Тут дорога. Достопримечательности Спасска Дальнего. В общем, довезли меня до моего города. Сейчас 20.